Этот фильм – поэтическая драма про великую любовь Ивана и Марички. Фильм вводит нас в мир народных легенд и быта старых Карпат. Киностудия имени Александра Довженко. Столетнему юбилею Михаила Коцюбинского посвящаем. Алексо! Алексо! Чуешь? Слышишь? Братчику, брат, подъем! Иди есть! Тихо, беги, Иван, Иван, беги! Тихо. Беги! Алексо, пусти! Пусти! Пусти, пусти. Братчику, братик, пусти! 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 Пусти, братик! Пусти! Братик. Пусти. Тени забытых предков. Михаил Коцюбинский. Забытая Богом и людьми земля Гуцульская. Сыночек мой, Алексику. Сыночек мой любимый, я сплю и вижу твои муки. Боже мой милосердный, сохрани мне хотя бы последнее дитя, моего Иванка. Мого Иванка. Боже. Лошадки, лошадки, мои лошадки, лошадки. Слышишь, мальчик? Нет овечки, нет овечки. Иванку, Иванку, иди сюда, иди сюда, дитё, иди. Не смотри, это сумасшедший. Не смотри. Иди сюда. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Во веки слава.
папа. Исчезли? Этот дьявол. Сила. Иванко. В церкви его нет. Как и сатаны. Сатана есть среди людей. Вон. Вон, видишь? Он Богу деньги отдает, а у бедных душу вынимает. Вам под церковью следует сидеть, а не в церкви. Ну, ничего, пусть он только выйдет. Петрику, прошу тебя, это же святое место. Петрику, прошу тебя. Люди добрые, помогите. Голь палки заслужили. Ануфрий, отплати. Убью его. Они оскорбили нашу родню. Ануфрий, быстрее. Отцепись, сам знаю, что делать. Палка по ним плачет. Голь перекатная. Петрик, не надо, они злые люди. Петрик, не надо. Нужно, Анна, нужно. Заклинаю тебя, Петрик. Сатана, ты за все заплатишь. Сатана. Петрик, прошу тебя. Пусти меня. Заклинаю сыном нашим, Иванком. Маричка, где ты? Забирай быстрее, дочь, иди к возу. Мама! Мама! Доченька моя, где ты? Мама! Маричка! Ничего. У меня есть другие. Еще лучше. Мне купили новую юбку, столы, расшитые чулки. Я наряжусь и буду совсем как девушка. А я умею играть на дудочке. А чего ты дерешься? А зачем около нашего воза стояла? А чего твой отец дерется? А не мой первый начал. Твой. Ой, братик мой дорогой, на кого ты нас оставил? На кого своего Иванку оставил? Братик мой дорогой, на кого ты своих деточек оставил? Братик мой дорогой, как тебя враги со свету сжили? Какую ты смерть себе печальную выбрал? Боже, Петрик мой дорогой, на кого же ты меня оставил?
Будь прокляты, гутенюки. Пошли на них, Боже, чуму, а на скотину гибель. Как тебя зовут? А тебя зовут Иванко. Откуда знаешь? А я пасу ягнят. А я пасу коров. Химка у нас украла муку. Какая? Та, что ведьма. Петрик, на кого ты меня оставил? Будь прокляты, гутенюки. Боже, пошли на них чуму, а на скотину гибель. На кого ты оставил нашего маленького Иванка? Однако в памяти Ивана смерть отца жила не так долго, как встреча с девочкой. Иванка и Маричка. Буду до моей співаночки за кресами класти. Ой, кувала мне зазулька, тайко лопотичка. А хто і склав співаночку Іванова Марічка? Високо її полонями вітер повіває. Там Марічка Іванкові вівці завертає. Співаночки мої милі, де я вас подіну? Чи може вас співаночки ворони посію? Іва! Іва! Чуєш? Слышиш? А почему бы и нет? Слышу. Это невидимый топор. Ива, я боюсь. Чего бояться? Видишь, коза. Где? Ива, ты куда? Где мои козы? Где мои козы? Где мои козы? Иван! Маричка!
Іванку. Що моя, що моя Марічка? Чи будемо? Будемо ли ми парою? Як Бог дасть. Як Бог дасть. Велику злість має. Большая злость у родні нашей. Родня наша. Нічого, нічого, Марічка. Скажу, скажу мамі і заберу тебе к нам. О, мой, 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 Іванко. Не журись. Не грусти. Не журись. Не грусти, моя сладенька. Марічко. Марічка. А чуєш? Слышиш? А чу? Что? Иди ко мне. Что ты, Иванко? Что ты, Иванко? Пускай говорят, что хотят, а ты будешь моей. Чуешь, Маричка? Слышишь, Маричка? А чуешь? Іван, не бути нам, не бить нам в місті. Що ти кажеш? Що ти говориш, Марічка? Марічка. Марічка. Что с тобой, моя сладкая? Моя сладашка. Пусть станет пустым дом Гутенюков, как и мой. Пусть сгинет их скотина, Иванку. Они уничтожили наш род, а ты... Мама. Дорогой ты мой. Думала ли я, что не будешь ты хозяином, а пойдешь в батраки зарабатывать на хлеб? Сыночек. Мама. На кого же ты меня оставляешь? Держитесь, мама. Держитесь, мама. Пусть будет так, пусть. Благословите в дорогу. Счастье тебе. Счастье тебе, Боже. Счастье и везение тебе. Господи. Господи.
Сохрани и защити сына моего, сына моего Ивана, и помяни души детей моих, Михаила, Данила, Анны, Василя, Миколы, Алексы. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да будет воля Твоя. Хлеб наш насущный дашь нам днесь. Слава Иисусу! Во веки слава Богу! Слава Иисусу! Во веки слава Богу! Счастливо, Иванко! Большое спасибо! Иванку на полонину пошел, а она... Как спала, Маричка? Как спалось, Маричка? Как спалось? Добрый, хорошо, а как вам? Иван! Иван! Маричка! Маричка! Идешь, Иван? Идешь, Иван? Иду, Маричка. Иду, Маричка. Такая уж судьба. К зиме вернусь, а ты жди. Иванку, ночью я буду смотреть на звезду над полониной. И ты тоже смотри. Хорошо, будем смотреть оба, Маричка. Бо я іду полонянку повечинай. А я піду полонянку вузду самостаю, та їх літо літувати не собі гадаю. Маричка! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! А чия ти дівчина? А чия це дівчина? Гутенюкова. Гутенюкова? А яка ти файна, Маричка. Какая же ти Маричка? Какая прислана... полная? Маричко! Маричко! Маричка, Маричка, съешь черничку. А что у тебя здесь? Полонина.
Пригонит нам скотину. Лишь бы Господь Бог помог осенью вернуть ее людям. А чей будешь парень? Петра Поличука с Криворивни. Пришел к вам проситься. Может, примете? Буду делать, что скажете. Почему ты не женишься, высокий Бескиде? Спрашивает ветер Черную гору. А она отвечает: потому что зеленая полонина за меня не пойдет. И стоят они вместе веками. Любуются красотою, а пожениться не могут. Только ветер им песенки носит. Не знаю. Почему ты не женишься, высокий Бескиде? Thank you.
Слышите? Иван! Слава Иисусу! Слава Иисусу! Міко, що це? Міко, хоч ти скажи правду. Що там внизу? Внизу. Міко. Маричка, Маричка, как же ты такая молоденькая утонула. Деточка моя, деточка. Ануфрий, ищи нашу доченьку. Подожди там, подожди, Параска. Эй,
Какую недобрую смерть ты нашла, дорогое дитя. Зачем так напрасно ушла ты с этого света? Детитка любимая, молоденькая, тебе бы еще жить да жить, а ты уже на тот свет ушла. Какая смерть недобрая тебе досталась, детитка. Люди думали, что он умер от тоски, а девушки сложили песни про их любовь. Одиночество. Микола, Дмитрий, пошли. Приходи ко мне на Кривое поле, я жениться буду. Спасибо. Будет время, обязательно приду. Дмитрий, приходи ко мне на свет вечер. Пошли, хлопцы. Счастливой вам дороги. Счастливо!
Ивана, не гаси огонь. Он сам должен прогореть. Сам знаю. Спасибо. Как здоровье, Евдо? Хорошо. Вы слышали, что у Поличуков сделалось? Вы видели, что Иванка под стеною стоит? Иванку? Какой пригожий парень был. А теперь такой несчастный, зарос, оборван, нечист, как будто дед старый. Удивляется, что за хозяйка там была. Хата валится, чисто валится. Все вымерло. Отца убили. Никого у него нет из родни. Я слышала, когда он продавал скот, лишь овечку. Приехал какой-то богач с Буковины, да и ту овечку продает, и ее. Даже на человека не похож, о Господи. Такой парень был, а теперь... Как здоровье, батько? Хорошо, как ты гостил? Откуда идешь? Ходил к армянину купцу, продал ему выдру и куницу. Купил перца и пошел домой. А вот тут на еврейском кладбище видел Ивана Поличука. Знаете? Знаю. Он там яму копал. Черный весь, страшно смотреть. Что с ним случилось? Знаешь, Дмитрику, о чем я тебя попрошу? Никому об этом не рассказывай. Стыдно, до чего любовь может довести. Боже! Боже, весна идет. Солнышко греет, лед тает. А что же наш Иван? Кто ему сорочку выстирает? Кто ему есть сварит? Кто его к людям вернет? Ой, Боже, хата пустая стоит. Пришел бы. Мы бы помогли. Боже, до чего его та любовь довела? У меня хата завалилась. Я продала корову и наняла Ивана Поличука, сироту, новую построить. Работает Иван у меня целый месяц. И все думает бедный. А о чем не знаю. Я его спросила, а он мне говорит. Принесла я ему поесть вечером, а он не хочет. Сел, играет на дрымбе и думает. Ты куда ходила? Красноилье к попу. А зачем? Отнесла ему сало и прочее, чтобы запечатал гроб моему сыну Дмитрику. Видела там Ивана, которого? Поличука. Красил доски или делал крест, не знаю. Такая я была недовольная, что ушла. Стужа стояла, в кожухе и то замерзла. А он такой оборванный был. И тут такая стужа стояла. Ученые говорят, что в этом году все вымерзнет.
Как здоровье? Хорошо. Ты где была? С парнями? С нашими или с мадьярами? Где мадьяр-то взять? На святой вечер мадьяры приехали, так на все село пили и гуляли, и колядовали с парнями. Видела Ивана, что стояла около каплицы. Как не видеть? Правда, пригожий? Как удалось расшевелить его? Дала ему порцию горилки, свечку в руку, яблочком закусить. Он и рад. Напоили Ивана так, что он на молодец вешался. Как коза на вербу.
Иван женится, надо же было обзаводиться хозяйством. Иван и Палагна. Водичка, Иванку, правда теплая? Была бы жива твоя мать, помыла бы тебя лучше. Скоро к Палагне уйдешь, в старости будет своя жена. Нате полотенце, да хорошенько вытрите Иванку. Он собирается к Палагночке. Хорошо его вытрем, оденем. Сейчас он пойдет к Палагне. Будет жить хорошо, к нам в гости приходить.
будни. Рождество. Не дай штаки с гилешей и рахе.
Ива. Иванку, где моя деточка? Палагна, где моя деточка? На сисечку, на сисечку. Чернокнижники, утопленники, в лихую годину, будьте добры, приходите ко мне на сытую еду, душистую горилку. Я вас заклинаю, лишь бы только вы навсегда исчезли. Иван, ужин готов. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Господи, разреши отужинать. Разреши отужинать. Души исчезли без вести. Души исчезли без вести. В дороге покалеченные. В дороге покалеченные. В водах потопленные. В водах пото... потопленные. В водах потопленные.
В Вифлееме ныне новость. Пречистая Дева сына родила. В яслях спеленутый между животными склонился ко сну Бог необъятный. Палагна, где мой ребенок? А где мое дитё? Где мои козы? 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 Пришла. Нема никого. Нет никого. Спи. Спи. Так шла жизнь. Для работы будний, для ворожбы праздник. Завтра весна. Святой Георгий не дал им детей, и Палагна ворожила.
Господи, святый Юрий. Господи, святой Георгий, приворожи ко мне Ивана. Дай мне счастье. Дай деточек здоровых. Мальчика или девочку. Господи, дай мне. Чего вытаращился? Что вытаращился? Не видел? Такой, как ты, Палагночка. Бог мой, никогда не видел. Не видел. Отстань от меня. Где шляешься, хозяйка? Видишь? Беда. Слава Иисусу Христу, дорогие хозяева. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Колдун. О нем говорили, что он как бог, его боялись, но и нуждались в нем. Заклинаю вас, тучи! Громы, я вас посылаю в леса и на воды. Тут у вас нет силы, нет силы, нет силы. Заклинаю вас, идите прочь. Сгиньте! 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 Идите в леса и пропасти, где ржание не слышно коней и куда ворон не долетит. Сгиньте! Случилось чего с тобой, Юрчику? Ничего, Палагночка. Я отвернул бурю. Иди ко мне. Я хочу покоя. Юрочка. Корчма.
Слава Иисусу! Во веки слава Богу! Дядя! Дядя! Слава Иисусу! Слава Богу! Волощину до баби ходити. О, браті, товаришу, туришу, туришу, прошу тебе, не зрадь мене, любий, товаришу. Ай, не кота, любаву, я їх занявбаную. Тричі на день поклоні б'ю, п'ятницю разу. Бідашко, солоденька, тічко розмаїта, коби меси полюбили, ході на саголіта. Чорного Рафаїла гора не треба ярати. У нас хлопці вихової. Господи, милосердя та Господи Боже, моє юрське слабості лишку, Батько Боже. Рура, світа стала сонця, не вертати. Раша, Олюбка! Іва! Іва!
Івана. Смотри, Палагночка, бью сюда, сохнут руки. Бью сюда, сохнут ноги. А если сюда? Человек умирает. Любимый. Палагночка. Палагночка. Юрасику. Скажи, скажи, девушка, где мой ум потерян? Или в березе, то ли в тополе его ты спрятала? А как полюбили мы, дубы сухие зацвели. А как разлучились, сирень завяла. Ой, Маричка сладенькая, красавица нарядная, если бы суждено нам было хоть одно лето любиться. Вспоминай меня, Иванку, хоть два раза на день. А я тебя вспоминаю ежечасно по семь раз. А с яблоньки уже опал цветочек. Мы друг друга полюбили еще с детства малолетства. Ой, пошел на полонину, а там ненаглядно. Что поделываешь ты, чернявая Маричка? Ой, тебя, Маричка, забыть я не могу. Ой, не быть нам парою, пока я не умру. Отпевание. Судуй праведных, скончавшихся душу, раба твоего Иоанна спас и упокой. Сохраняй блаженной жизни, я же у тебе человеку любча. Упокоиши твоим, Господи, иже всі святі твої упокоюваються. Упокої душу, усопшу раба твоего Иоанна, як у єдиний чоловіку любець.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Евдо, что ты, дьяка, хрип, плохо поет. Поднеси ему горилки. Сам и душу раба твоего упокой, и ныне пресно вечная. Нет нашего Иванчика, нет. Умер наш Иванчик, умер. На кого ты меня оставил? Нашего Иванчика нет. Веселье! Что я вспомнил, однажды Иван просил похоронить его в одежде, в которой он еще в женихах ходил. Меня это удивило тогда. Маричка, Кадочникова, Палагна, Бестаева, Юра, Багашвили, Ватак, Гринько, Мико, Янгибаров, Поличуки, Алисова, Гай, Гутенюки, Дниковская, Райданов.
В детстве Иван. Дзюра Маричка Глинько. Сценарий Параджанов Чиндей. Режиссер-постановщик Параджанов. Оператор Иленко. Художники Раковский, Якутович. Композитор Скорик.